Всем привет, ребята, с вами Лайк Ева. Сегодня мы будем открывать пупси слаймы. Это оригинальные слаймики. Вот, сегодня мы их будем открывать. Мне мама подарила, потому что я сегодня в лагере выступала. Вот. Сейчас мы будем их открывать. Так, крышечка с единорожкой. Такая классная крышечка с единорогом. И у нас здесь много-много-много пакетиков. Вот. Ну, так много. Но пакетиков много. Вот так. Первый откроем, давайте вот этот вот пакетик средний. Вау, здесь у нас какашечка, брелок, какашечка. Смотрите, мне попалась белочка. Классная. Вот, видите? Здесь также открывается крышечка, как и в больших. Такой слайм попался. Теперь давайте большой откроем такой. Много открыть. Вау, это же бутылочка. Смотрите, какая она классная. Так вот это как-то, наверное, нужно снять. Ладно, посмотрим по инструкции. Ребятки, смотрите, какая она классная. Такая вот бутылка. Классная. И маленький пакетик откроем. Там, наверное, ингредиенты для слайма. Да, помоги. О, все, не надо. Вау, это стаканчик. Мам, смотри, на белочка попалась. Ой, какая красивая. Только не видно, ты ставишь, куда тут не видно. Видно. Инструкция. Мам, еще по инструкции я увидела, что еще должно быть вот это вот. И вот это вот, а вот этого нету здесь. И вот это должно быть в наборе. Это, наверное, внутри. Вот здесь. Стаканчик. Да, но я это не могу открыть никак. Давай. Так. А все, я поняла, где это. Где это? Вот это вот запаковано, значит, здесь вся упаковка, может что-то есть. Мамочка, Давай. а упаковку мне открой. Пожалуйста. Да, смотрите, ребятки, вот так вот срывайте, и здесь все ингредиенты эти, и так, это пустой этот пакетик, вот, и ложечка, наверное. Нет, нет, мама, не убирай. Здесь ингредиенты, здесь тоже. Здесь у нас запах. У нас здесь слайм будет даже пахнуть вкусно. Здесь запах. Сейчас я расскажу, как его добавлять. Делаешь слайм, и потом слайм капаешь, 4 капельки. Капаешь так, и потом размешиваешь, он пахнет вкусно так. Так, ингредиенты. Теперь будем вот этот открывать. Теперь будем такой открывать. Ножнички, мам.
отрезать. Чик-чик. Угу. Достать саму какашку. Фу! Как невкусно пахнет. Угу. Привет. Нюхай. Фу. Какашечка. Ой, какая она красивая. Такая вот какашечка, она мягенькая. Смотрите, какая какашечка. Что с ней делать? Такая. Нужно открывать ее? Вот здесь вот нужно открыть, там слайм. Так что давай мне тарелочку, а туда слайм буду делать, потом вот тарелочку салфеточка. помыть. Нужно сейчас делать или Нет. просто открыть? Нет, просто открыть, и там уже готовый слайм. А, Там не надо его делать. сейчас надо Да. это делать. Да. Может лучше вот здесь вот отрезать. Ну вот такая красивая какашка, я хочу ее сохранить. Ну да, срезать Вдруг жалко. потом туда Конечно. складывать. Лучше давай. М. А дай лучше инструкцию. Правильно открывать. Стой, да. Угу. Же еще игрушка будет, да? Да, игрушка такая будет. Точно. Вот видишь, там игрушки. Я пока посмотрю, какие игрушки бывают. Я-то хочу редкую игрушку, здесь тоже редко есть. Да, это розовый слайм. Розовый с блестками. Угу. Блестки от него отделились. Теперь нужно как-то достать игрушку. Угу, да-да-да. Ребятки, смотрите. Что пригодилась та тарелочка для слайма, Класс. которую ты заказывала, чтобы все это сложить. Сейчас какой приятный. Приятно. Какая-то игрушка. Я хочу уже открыть игрушку. Вау! Ух ты. Это же капелька. Она Мгм. плачет. Такая вот капелька попалась. И она, кстати, плачет. Миленькая. Блестящая. Тихо. Сейчас. Хочу еще отодрать вот это вот. Боже мой. Мама, аккуратно. На этом видео пришло к концу. Так что всем пока, ребятки, до скорого. С вами была Лайк Ева. Пока-пока.